Я не могу просто сидеть в доме молитвы, я не могу просто сам для себя читать Библию и молиться Богу. Я не могу, как брат сказал, молчать. В этом разница признавать и исповедовать. Многие сегодня, я удивляюсь, когда мы берем на улицах Киева или Донецка, или Луцка интервью, как правило, люди, которые отвечают, жители Украины, восточной и западной, это люди верующие. Они знают о Библии, они знают о Христе, они знают о Рождестве, они знают о Голгофе, и они многое знают. И знаете, я, я удивляюсь, участвуя во многих программах, особенно э, в Надии, на когда я просматриваю эти интервью, взятые на улице, я удивляюсь, как много вокруг нас, знают о Евангелии, о Библии, о Боге. Но одно дело знать, что есть правильный судья. Одно дело знать, что Господь придет опять. А другое дело исповедовать. И говорить, я тот, кто в это верую своим именем, я исповедую, что я его ожидаю непрасно ожидание. Миссия, которую церковь сегодня должна исполнить. О ней говорится в одном из древних пророчеств. Я думаю, что вы помните хорошо эти слова. Это последняя глава Ветхого царите Книга пророка Малахия. Четвертая глава где дается пророчество. Вот я пошлю к вам Илью Пророка перед наступлением Дня Господня Великого и Страшного. И он обратит сердца отцов к детям и сердцами к их отцам, чтобы я пришел и поразил земли проклятием. Мы говорим, что это пророчество имеет отношение к великому человеку по имени Иоанн, о котором сам Христос сказал, что он величайший из рожденных женами. Но в, особой, в особом смысле мы говорим, это к нашему времени. Это перед пришествием Христа во второй раз должен, должно исполниться снова это пророчество. Какое пророчество? Что должно произойти? Сегодня в этом мире, где рвутся связи между родителями и детьми, где старшее поколение не может понимать младшее, младшее не может понять старшее, где вера во Христа, вера в грядущего Спасителя, кажется, гаснет совсем. Господь говорит, а в это время церковь моя, тот, кто в силе и должен совершить особую работу, он должен обратить сердца отцов к детям, и детей конца. То есть он должен создать, он должен провозгласить такую весть, что в наших домах, в наших семьях засветит другой свет. По-другому будут относиться как дома, так и вне дома. Как чудно, что мы...